я восхищаюсь людьми, которые говорят на украинском языке. Тяжко мне, и не только мне, нам тяжеловато. Невозможно сформулировать, хочется много таких одесских таких прикольчиков, но не получается правильно слить эту тему воедино. Но когда ко мне подходят покупцы, я дуже пишаюсь, что они размовляются на украинском мову. Прошу людей, чтобы они размовляли больше украинского языка. Некоторые люди приходят ко мне, именно с украинским языком, и говорят, Вика, не размаляю украинском мову, размаляю одесским акцентом. Говорят, у тебя одесский колорит, а я все равно. Это мы заболели. Скоро мы эту болезнь вылечим. Привет, конец. Мы все будем говорить на шикарном нашем скрывающем языке. Это я вам гарантирую. Вот я иногда смотрю ваши выпуски и попадаю вот на всяких таких девочек и мальчиков. Далекие от мира всего. Потому что одесс это сумасшедший колорит. Сюда подойдет человек, азербайджанец, я понимаю уже, что он хочет. Хотя я не понимаю азербайджанский язык. Я там пару фраз знаю, там или цыгане подскажут, или болгары. Есть слова, которые ты понимаешь. Так что, ребята, не-не-не, украинский язык это превыше всего. Одесситы – это вообще специфический народ. У нас здесь 167 национальностей. До войны здесь у меня столько было покупателей. 12 по 14 человек из всех разных национальностей. И здесь всегда был мир, и был, и будет. Всегда мы будем мирные. Одессу не победить, а Украину тем более. что? Я всегда говорила, что святая земля – это не Израиль, а Украина. Для меня это самое важное. Мы учимся, мы будем намагаться разговаривать украинскую мову. И я намагаюсь, намагаюсь.